песней. Хлопотом. Решил пролечь и заспал. Да столь крепко, что криков, сборов и отчаянной суматошки не слыхал. Проснулся, оглянулся. Я один остался, все начисто ушли, суда все угнали, мне и догонять не на чем. Но я недолго думал, столкнул баню углом в воду, крышу воткнул, жердину с половиком. Вышла настоящая мачта с парусом. Баню натопил, пар нагонил, трубою дым пустил. Баня с места вскачь пошла мимо городу пароходным ходом, да в море. У бани всякой угол носом идет, всяка сторона корма. Я в печке помешал, дым пустил, пару прибавил, сам тороплюсь, рулем ворочаю. Баня разошлась, углями воду за версту зараскидывала, бурю подняла. Кругом море спокойное, берега киснут. А посередке, ежели со стороны глядеть, что-то вьется. Пена бьется, вода брыжет. И дым валит, как из заводской трубы. Ой, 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 тут-то кого хочешь доведись, переполошиться. Со стороны глядеть, похоже и на животину, и на машину. Животина страшна, а машина так еще страшнее. Рыба народ любопытный, им все надо знать. А в бане новости завсегда самый свежий, самый новый. Рыбы? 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 Рыбы баню со всех сторон облепили! Судов промышляют по-обыкновенному, как раньше заведено. А я рыбу стал брать по-новому, по-банному. Шайкой в воде поболтаю, рыбы думают, ее в гости зовут. И с тайкой в шайку, от бани косяками. Мне и сваливать места нет. Стали наши рыбацкие суда чередом до всяко к бане подходить. Я рыбу черпаю, бочки накладу, трима навожу, на палубе выше бортов навалю. Другое подходит на место полного. Но это дело с краю бани. А посередке баня топится. Народ в бане парится, рябиновыми вениками машет. Чтобы дым позанапрасно не пропадал, у трубы коптильню завели. Это уж без меня. Я баню топил, да рыбу ловил. В короткое время все суда полнёхеньки рыбы набил. Набрали рыбы столько, сколько в судах да в нас влезло. Остальную море на развод оставили. К дому поворотились гружены суда. Тут и я с баней расстался. За дверную ручку попрощался, впредь гостить обещался. Thank you.
середке моря осталась. И не понимаю, в толк не берет, что мы к ней дорогу потеряли. Сама в себе жар раздувала, пар поддавала, да в такую силу, что наше море студено теплеть стало. Веришь, нет? А вот этому придется поверить. Спроси у нас, хошь старого, хошь малого. Всяк одно скажет, что за последние годы у нас зимы легче пошли, а морозы теплее стали. Все это наша баня своим теплом сделала. Да-да-да. Дум-да-ра-ди-ри-ди-ри-дум-да-ра-ди-ри-да. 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 Где растут дубы, собирала на поляне девушка грибы. Набрала грибов и надо ей домой идти. Да тропинку нелегко найти. До валежник, то седые кочки, то тропа густая. Ой, грибы, грибы, грибочки, грибы, грибы, грибочки, и калина, и малина, ягод, ягод, ягода, ягода лесная. Ты спрашиваешь, люблю я песни? Песни? Да без песни, коль хочешь знать, внутрёк у нас одни потёмки. Песни мы свой нутро проветрим, как избу полыми окошками. Песни люблю, рассказы хороши люблю, вранья не терплю. Сам знаешь, что не говорю верно, да таково, что вернее искать негде. Раз вечеру уже понабрали мы с подружками так за грибов. Устали, прилегла я на кочке, сон норовит облапитью, аж уперлась и пыжится на ноги поставили. Мне что? А подружки поют, и красиво так. На дворе уже потемень, а у нас в избе светлёхонько, мы в толк
не берем. А чего? Да и не думал. А как я шевельнусь, свет по избе разными цветами заиграл. Что такое? А дело просто. Я об радугу натерлась, вот рубаха да юбка светят. Ну и спать пора и нам, и другим. А свет из наших окошек на всю деревню. Вот все и не спят. Сняла рубаху да юбку, сундук убрала. А как потем не наступит, мы вытащим юбку и за место лапы к потолку подвесим. И столь приятный свет был, что не только наши уемские, но из других дальних деревень просить стали на свадьбу для нарядного освещения. И нам такого освещения надобно. И нам! На гулянье, чтоб красиво было, радужно. Та-та-та. Дара-дили-дили-дум, дара-дили-да. Мешкать не стали. Вытащили вольно пожарную машину.
кабачиху воду с тыкой пустили. Раз бьют с пола, значит заливай! Ай-яй-яй! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ай-яй-яй! Кабачиха разлилась душа. Большаша, глубочаша, широчаша. На всю ширину улицу шлушку не обойти и не перескочить. Ребята догадались, лодку притащили, перевоз устроили. Цену брали по копейке с человека. С тебя богачихи копейки одной мало. Плати по грошу с пуда. Как раз гривень и будет. Я с мелкими деньгами не вожусь, не знаюсь. Поэтому сдачу давайте 4, 2 гривенник и 1 гривенник. И сдачу за мной до дому несите, потому как я с мелкими деньгами не знаюсь, не вожусь. Хочешь, так садись на весь целковый, а не хочешь, жди, когда лужа высохнет. У кабачки от злости волнение произошло, в животе заурчало. Ой. Отдала. Забирайте. Села в лодку. Лодка, бурька нова, и на дно ушла. Сели от тяжества богатства, которое на ней. Большой праздник, а посередке деревни, да при всем честном народе, кабачиха в лужу села. Смял борщ комок.
покупку. Ветры согрелись, разговаривать стали. Которые поуркивают, которые посвистывают. Я ворс у рубахи застегнул, пояс подтянул, на поветь воротился, на мне рубаха раздулась. Лопнула бы, коли не ноботка на рубаха была. Чем ты, Малина, так разъелся? Не разъелся, а ветром подбился. Вытряс я ветром холодную баню, замок повесил, палкой припер. Сказал, это мой ветряной запас. Коли засобираюсь на рыбалку я или соседи, я в судно свой ветер прилажу. Со своим ветром завсегда попутным мы ходили скорее всяких скороходов, пароходов. В тихую пору ветер мельничным размахом привязывали. Ветром белье сушили. Ветром улицу чистили. И к другим разным домашним сценам приспособлялись. Ветер у нас малых ребят в люльках качал. Про это и в песнях поется. Дитя мое, а на морозе, как у слова скажешь, так и замерзнет до оттепели. А
вы рыбу-то ловчей ловите, а то ведь замерзнет. А, ничего, мороженое торговать будем. А песнями морожеными тоже торговать можно. Бывало и такое. Девки у нас выдумщицы, мерзнем и песнями весь дом улепят, да увесят. На конек затейное слово с присказком приставят. По краям частушки навесят, а коли где свободное место окажется, приладят слово ласковое. Милый, приходи, любый, заглядывай. Весной на солнышке песни запоются, лепетают, как птицы какими видами. Вот уж этого краше нигде ничего не живет. Расшел у нас заморский купец, зиму у нас проводил по торговым делам. Увидал распрекрасное украшение мороженой песни и давай ахать, да руками размахивать. У нас такого развлечения и музыки такой нету. А какая же есть? А вот, извольте. Как изумруд. Пароходы нагрузили труп невинный.